Приветствую владельцев и любителей Зотти. Вот у кого там, если есть какие-то проблемы по состоянию или там по каким-то там неисправностям возникающим, вот сейчас я хочу рассказать об очередной, скажем, проблемке, возникшей у меня с данным автомобилем. Это появился вот такой вот скрип. Ну, я думаю, слышно, да? Вот, скрип, значит, появился после того, как я заменил колеса. Я не знаю, как это связано или не связано с этим. Вот, ну, почему-то вот именно после того, как я выехал с СТО, вот появился этот скрип. Просто автомобиль поднимался на подъемнике, вывешивались все 4 колеса, то есть он разгружался. И вот после этого у меня появился такой скрип. Изначально я подумал, что это сайлентблоки, так как я уже с этой проблемой сталкивался. Ну, скрип, может быть, был не такой сильный, вот, и не совсем похожий на скрип, но какие-то посторонние шумы. Вот, я шприцевал сайлентблоки, в принципе, мне это помогало на какое-то время. Вот, сейчас я решил проделать ту же манипуляцию до замены сайлентблоков, уже даже сайлентблоки приобрел. Но, скажем, эта манипуляция шприцевания сайлентблоков меня не спасла, не помогла, скажем так, скрип остался. Вот, приехал на СТО, мастер посмотрел и выявил такую причину. Вот, ну, это опять же, как он сказал, я еще не знаю, сейчас буду пытаться это дело устранить. Вот, проблема якобы в том, что скрипит датчик, как он там правильно, корректора фар. Ну, я не знаю, как он правильно называется, или датчик уровня пола там и так далее. Ну, сейчас я заберусь под автомобиль и вам покажу, что это такое. Так, ну вот я нахожусь под автомобилем. Сразу хочу, как говорится, не знаю, там извиниться или что. Вот. Гаража у меня нет, ямы нет, живу я в городе. Вот, дачи тоже нет. Так что все вот эти вот работы провожу вот просто на стоянке, на улице. Ну, так стараюсь найти место где-то подальше, скажем, от всех жилых домов, там, чтобы никому не мешать и не привлекать внимания. Вот, в общем, заехал я с одной стороны на бордюр, вот, чтобы немножко машинка была повыше, и забрался под нее. Ничего не домкратил, не это самое. Один здесь нахожусь. Ну, в принципе, в целях безопасности, я думаю, как бы все моменты соблюл, вот, чтобы здесь не пострадать, не дай бог. Так, ближе к действиям. Значит, вот этот датчик, и якобы скрипит что-то в нем, или он. Вот где-то в местах крепления, как он сказал. Якобы скрип идет откуда-то отсюда. Вот. Проверить я это дело сам сейчас не могу, потому что нет у меня, как говорится, напарника, который смог бы сейчас будет пошатать машину, чтобы я мог определить или вам показать, что действительно скрип идет оттуда. Ну, поверим, скажем так, этому мастеру. Вот, потому что он здесь у меня под машиной пробыл, я долго ее качал, он залазил со всех сторон. Ну, я все опять ему про эти сайлентблоки, он говорит, да нет, сайлентблоков не слышно. Вот. Скрип, говорит, идет откуда-то с другого места. Ну, вот такая вот ситуация. Ладненько, сейчас тогда я ставлю паузу, снимаю. Думаю, снять здесь проблем особых, надеюсь, не составит. В принципе, что здесь 2 болтика на 10 откручиваем, снимаем и уже там разбирать, мыть, чистить и смазывать уже буду, как говорится, в другом месте, поудобнее. Ну, опять же, рядом с автомобилем. Так, ну что, вот я снял этот рычажок. Сразу с каким-то проблемкой я столкнулся, то что здесь вот я не смог открутить вот эту гайку. Вот пришлось снимать полностью крепление, потому что эта гайка прокручивается вместе, ну как шаровая, скажем, с этим шарнирчиком, который вот внутри там за пыльником находится. Вот, ну что, да, действительно, здесь все такое заржавевшее. Вот если вот эта сторона еще как-то ходит, что-то так худо-бедно, то эта сторона, которая верхняя, здесь пластмассовая,
пластмассовый рычажок прикручивается, да, который идет уже сам непосредственно на датчик. Вот она совсем не двигается. Ну, видно то усилие, которое, скажем, вес машины ей придает. Да, она еще двигается, ну, соответственно, издает вот такие вот скрипы. Вот, сейчас чем займусь, значит, попробую снять эти пыльнички, под ними все почистить, вымыть, набить их смазкой. Смазку, я думаю, буду использовать шрузовую, вот, потому что, мне кажется, она более подходит в такие вот места, лучше, чем литол. Вот. Ну, я думаю, особой разницы-то нет. Литол, шрузовая, она, в принципе, в любом случае. Главное, чтобы она там была, эта смазка, а не как сейчас. Вот. Ну, сам процесс, я вот не знаю, есть смысл заснимать. Вот. Сейчас будем, как говорится, частями. Так, ну что, вот разработал я этот шаровый палец. Вот, пришлось использовать пассатижи, потому что просто руками сил не хватало, скажем, чтобы его переместить как-то с места на место. Вот, пришлось его забрызгать ВДшечкой, вот, чтобы он откис там немножко, и при помощи уже пассатиж пытаться его тут как-то так разработать. Скажем, в принципе, это все дело получилось. Вот он замечательно все тут у нас вертится, крутится. Вот, я думаю, больше таких проблем со скрипом доставлять в ближайшее время. В ближайшее время не будет. Вот. Ну, опять же, такая проблема выявилась. То, что пыльнички уже пришли в такое, скажем, плачевное состояние. Уже рассохлись. Вот его трогаешь, он уже грубая резина такая жесткая, она уже трескается, ломается. Поэтому надолго его уже не хватит. Вот, но, по крайней мере, проблему знаем. Вот сейчас можно, как, скажем, немножечко отсрочили мы время там замены полностью этого, скажем, элемента, Вот, но в то же время надо его заказывать, где-то искать, либо, я не знаю, что тут опять же колхозить, придумывать. Ну, вся проблема, в принципе, только в пыльниках. Вот, если найти, скажем, подходящие пыльники, то, в принципе, может быть, по размеру, кстати. О, кстати, да. Сейчас я возьму рулеточку, замерю его, этот пыльничек. Вот, может быть, можно будет какой-то там аналог ему подобрать. В принципе, как вариант, чтобы не менять целиком вот эту вот, скажем, деталь. В принципе, она-то здесь, ничего страшного в ней нет. Все работает, вот разработали. Сейчас смажем. Вот. Остается только одна проблема в пыльниках. Да, сейчас я их замерю, рию. Вот, и попробую в магазине что-то подобрать, если получится. Вот, и в будущем мы это дело просто поменяем, и все, и проблема будет устранена. Ладненько, все, тогда пока на этом деле заканчиваю. Вот, я думаю, там с установкой особо интересного ничего нет. Вот, ну, понимаете, да, поставить все в свои пазы, закрутить гайки, и все. Вот, единственное, постараюсь вам показать, ну, опять же, покачать автомобили, будет скрип, не будет. Все-таки я думаю, что это, конечно, в этом причина, но на 99% как бы уверен, но 1% остается, что мало ли, вдруг еще где-то что-то там может заскрипеть. Вот, ну и с порядком, как сюда набить, скажем, смазку, я думаю, тоже здесь особо ничего интересного. Взяли, смазали, отдели пыльник, все, больше тут дальше там ее никуда не набьешь. Вот, но как вариант, в принципе, при наличии, опять же, времени и места, вот советую, сам таким пользовался. Ну, опять же, скажем, на грузовых автомобилях. Вот, мы варили подшипники в солидоле. Вот, это что значит? Можно взять какую-то железную емкость, наложить в нее солидол,
Вот, без воды, а то он был индивидуум, он солидол смешал с водой и варил там подшипники. Вот, нет, воду туда добавлять не надо, только солидол. Вот, его доводим до жидкого состояния и опускаем туда вот эту вот деталь, ну, естественно, без пыльников, только металлические части. И там, чтобы она какое-то время там находилась именно в жидком солидоле или литоле. Вот, и он тогда протекет во все те, скажем, места труднодоступные, которые мы не можем так вот его пластичным туда его прям засунуть, конечно, не получится. Вот, а если он будет в жидком состоянии, то есть деталь прослужит, ну, гораздо дольше. Ну вот, все, ладненько, тогда пока не прощаюсь, покажу вам уже конечный результат по скрипу, пропал он или нет. Так, ну вот, я взял рулеточку. В общем, ну я уже замерил. Вот, сейчас попробую наглядно показать. В общем, большой диаметр получается где-то 22 миллиметра. Вот, малый диаметр от 0 не получится, вот единичку возьмем. Малый диаметр где-то 7 миллиметров. Вот, ну, там от 5 до 7, в принципе, резина, когда он, скажем, пыльничек будет новый, он более эластичный, я думаю, там, в принципе, эти 2 миллиметра большой роли не сыграют. Я имею в виду про внутренний диаметр. Вот, и наружный, ну, 22. Ну, простое у него устройство, да, здесь вот как бы идет небольшая, скажем, как ее даже назвать, не знаю, кромочка такая, фаска, что ли. Вот, где-то она миллиметра 2, да, вот это она посадочная, потому что она будет садиться в пазы. Вот они, эти паз. Поэтому пыльнику должен быть вот как бы здесь с небольшой такой фаской. Ну все, продолжаем дальше собирать. Вот, смазку я использую вот такую вот графитную, даже не знаю, как шрузовую. Ой, не графитную, а шрузовую смазку, но я уже об этом сказал. Вот такого вот она темного цвета. Вот шприц заправил, ну заправил много, сюда-то ее много и не надо, и она и не влезет. Ладно, сколько используем. Ну что ж, все установил, все поставил. Проверяем. Ну, как сказал один киногерой, она новая так не ходила. Идеально. Просто супер. Замечательно. Все получилось. Все устранил. Но, опять же, надо понимать, что это все временно. Временно, потому что уже пыльники все-таки, я уже вам говорил, показывал. Ну вот. В общем, всем спасибо за внимание. Надеюсь, что информация была полезной. Ну, как говорится, и на будущее вот не совершайте моих ошибок, в плане чего, не выявив причину, да, какого-то скрипа, стука, сразу там метнулся покупать какие-то запчасти, там что-то насмотрелся, кого-то наслушался, вот, определил там сам себе непонятно что. Вот, поэтому сначала надо выявить точную причину, и потом уже заниматься какими-то ремонтами и покупать уже какие-то запчасти. Ну все, еще раз всем спасибо за внимание, всем до свидания.